Либо вы сдаетесь, либо мы вас убиваем. Нас восемь человек. Парни, смотрите. Есть два варианта. Либо мы вас убиваем, либо вы сдаетесь. 10 секунд раздумия. Либо вы сдаетесь, либо мы вас убиваем. Нас 8 человек. 5 секунд. Две секунды. Быстрее. Граната! Есть! Зашла! Я стреляю. Отсюда, в Подходь. там живые, блин. Живые? Вылазь! Да. Давай шау одну. Да, давай. Крый. кто пидор, я быстрее. Враг, враг, враг! Я О, в пиве как принял Они походу все умерли, все умерли. А здесь тупой? Не, не надо Тут пусто Есть. Выходи, говорю! Ты выходишь, або мы тебя убиваем! Сдавайся в плен! Быстро открыв дверь, руки вперед! Кидай гранату! Гранату иди! Следогонный! Отходь, гадик, отходь!

А може вони вмерли, типа хто я знаю, Ну звідти пулемет работал. Єсть хто живой. Єсть хто живой. Если ти живой блядь. Велосі... 300, не 300. Звідти ні кашля, ні. Кашля. Признаків в жизни немає. А абонент можливо по сезону досяжності не прийняв. двое. Чисто. Фу, дыхать там невозможно. В подвале два подтвержденных тела. А то и там до синей дверь, правильно? Я понял, я понял, в субботу. Я тебя тоже очень тоже люблю в субботу. Рука, стоп, кто-то! Держи держи держи! Виходь! Попробуй зайти в той перехолобок, я стою ізначально. І попробуй поговорити з ними. Да, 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 я на рукой отвену шторку и начал стрелять. Сложил вход, парни контроля. Все, плюс, продолжим, продолжим. Другая группа работает не? Если ты еще живой, выходи. Слышишь меня? Кто такой? Живу тут. Громадянство Украины присутствие? Да. Чего не выезжаешь? Повтори. Ну да, я тут с женщиной живу. Жінка тоже тут? Да. Да, женщина живет Бачу тут. Видишь не, тут? Нет, никого. Не вижу. Не. Все. Телефон е? Да, там лежить. Включены. Сказали, що Ну там же там связи нету никакой. В подвале кто-то, женщина типа? Да, женщина. Точно? Точно? Точно. Сейчас пойдешь покажешь. Давай, давай. Как ты звати? Валера. Меня Роман. Валера, Сбираешь речи сейчас? Да, у меня он собранный. Сбираешь райчи. Чекаешь, мы сегодня тебя вывозим. Они тут принял. Есть, О, да. Медичную допомогу не дадут. А ну стой, сломана каша. Да нет, не, вот тут, вот тут, вот, вот. я просто... Больно тут. Растяжение. Или сухожилие. Это уже сентябрь месяц. тут вот, вот, как оттуда начали выпить, а в подвал текал. И вперед морда полететь. Вот это вот и тут. Разбить. Сейчас я скажу. Все, плюс-плюс. Мы на подъезде, правый. Все, давай-то. Все, пошли. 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 Машина может? Давай, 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 дед. Нормально. Там другие двери сразу. Давайте, выйду туда. Все, залезь. залазь. Залазь. Залазь, залазь, залазь. Быстрее! Все, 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 залазь. Закрывай! Закрывай О! Шикардос! Нормально все? Нормально? А, все, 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 давай, давай. Все на місці поверчало. Сідайте, тримайтесь за сидушки, бо буде кидати. Держіться крепко, бо буде кидати. Да, да, держись, нормально все. Буде. Нормально все почуваєте. Ось тут сідушка. Все буде добре. Поджийтеся, вимочні. Коротше, хто захотів, ти сьогодні виїхав. По факту, так. Хто не хоче, остаюся. Ми не можемо силою вивозити. Люди сьогодні захотіли, сього вони виїжджають. Все нормально? Водички може. Отець і допомагає. Водички?